Это что, кто-то храпел, что ли? То, что показалось. Мне тоже так показалось. Это кто? А тот еще, видать, вырубил. Че, серьезно? Не знаю. Обиделся. Есть. О, опять слышно. Он серьезно уснул, что ли? Если у него от голоса включено. У него, скорее всего, от голоса включено, да. Так, ну чё, опять оборудование переставлять. У меня на восьмерке все стоит. Восьмых мы не поедем случайно? Да, случайно неохота бы на восьмерках. Не, подожди. Сейчас помогу. Ну, скоро эти бумажки кончатся. Сейчас я им дам. Хотя девятку тоже прикачи. А я не попал. Да их не пробиваешь, они стоят от башки. Надо ему супер включить. Сейчас, сейчас я Зоту перетащу в другую комнату, пусть там похрапит. Или так как. Храпун, блин. Вообще ржака. Вот пусть золото ищет. А, вырезать, потом показать ему. Ой. Больно. Т-34, видите? Да, это... Я не попал. Если что, я встал его. А я тоже. Так, что делаем? Тащим.
Ой, Красиво. куку, ёпта. А, блядь. Сука. Не. Ой. Ты один остался. Ну и ладно. Черт, а не может закинуть, что ли, я не пойму. Кидает, кидает, все мимо.